Да я вижу по снимку, что вам ногу ампутировали. Послушайте, но это не причина, чтобы сборная президента по хоккею играла без вратаря, понимаете? Я вам даже без ноги, как главврач лечкомиссии не могу выписать освобождение от этого матча. Да я понимаю, что никто из соперников не будет бросать шайбу в ворота президента. Ну а вдруг она нечаянно залетит? Ну вот так вот возьмет и залетит. Вы же понимаете, что вам тогда не ногу ампутируют, а голову. Так что все, давайте быстренько газеты в коньки засуньте туда и это самое, скотчем примотайте и бегом на лед. Все, давайте. Да-да, все, у меня пациенты, все, давайте. Да-да, войдите. Здравствуйте. Добрый. Я к вам. Чем могу помочь? Вы кто? Медкомиссия, Александр Турчин. А я Василий Холодник. Какая у вас должность? Какая? Новый премьер-министр Республики Беларусь сказали пройти техосмотр. Ой, техосмотр, простите. Медосмотр. Да вы что? Правда, премьер-министр новый. Я уже думал, что после этого Романа Головченко никого более неизвестного найти на эту должность не смогут. А нет, нашли. Рад приветствовать. Значит, вот вам направление на осмотр и на снимок позвоночника. Это зачем это позвоночника? Позвоночник — это ваш главный рабочий инструмент, потому что 75% рабочего времени вам придется сидеть и делать вот так вот на совещаниях с президентом. Понял. А еще 25? Ну, 25 тоже делать вот так вот, но с более виноватым лицом. Кстати, о лице. Не забудьте еще лора пройти. Ухо-горло-нос. Зачем премьеру ухо-горло-нос? Это у нас после Мясниковича. Помните Мясниковича? У него шнобель вот такой вот был. Да? Уникальное время было при Мясниковиче, я вам скажу. У нас тогда бюджет не то что пилили, его буквально снюхивали. Да-да. Кстати, не забудьте еще лора и окулиста. Окулист, проблемы могут быть. У меня косоглазие. Кстати, возможно, на вашей должности это все-таки плюс. Вам же нужно будет видеть какие-то перспективы белорусской экономики, а с косоглазием, возможно, это будет получаться лучше. Ну да. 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 Кажется, еще написано... Анализ скала обязательно? Анализ скала обязательно, конечно. У нас раньше это был тест на IQ. Но потом, знаете, мы подумали, что все-таки анализ скала сложнее завалить, чем тест на IQ. У меня хороший. Ну, я не сомневаюсь. Значит так, все, проходите всех врачей, потом обязательно к наркологу. Ага, осмотреться у нарколога. Хорошо. Не-не-не. Стать на учет. Я же говорю, вам нужно видеть перспективы белорусской экономики. А без хронического это делать очень сложно даже с вашим косоглазием. Всего хорошего! Всім привітання, в ефірі програма «Хай-так» з містер Сяневич. Михась Зуй, мы починаем. Ну что, почнем с коротких новин, Михась, як і домовлялися. Перша новина. Митники спинили спробу незаконного увозу 3 тонн соку и мякоти апельсина. Михась, мякоть апельсина не пустили в Беларусь. Мякоть! Мякоть повидла, плыла. Ты являешь проблему. Это вот калісьці ехал некий человек... Нет, за мяжи, который вез бабл-шоу детям. Его не пропустили. Так и мякоть эту нахер зарубили. Да. Что тебе провести, доченька моя ненаглядная? Принеси мне ничего не надо, батюшка. Принеси мне мякоть заморскую, аленькую. Вот так работают наши помежники. Добро. Давай. Слухай, прокуратура возьме под контроль все поездки школьников за мяжу. За горло. А что, они охренели там? Не, ну будуть такі... Потом привозят сюда эти желатинки в Беларусь. А в яким сенсі? Вони будуть, типа, некими групками виїжджати, студенти куди-то будуть, чи що? Мне подается, я не буду интегрироваться у школьников. Шапка, наоборот, жвачка, джут. Я молодой. Я школьник, да? Я молодой. Я майор, но я школьник. Як у серіалі «Процеси». Пам'ятаєте, у нас було таке? О, до речі, давайте поглянем. Среди вас все это время скрывался наш агент. Добрый день.
Сан-Франциско, город стилі диска і Білорусі. Чому? А тому, що у Сан-Франциско живе кот, якого зовуть Беларусь. Правда, ён ось такий. Крупным планом. Вы бачили это кота? Это не кот виноваты. Это просто... Это Беларусь наша такая, разумеете? Одно в око глядеть в один бок, другое в другие. Одно глядеть на... Куды? На заход, другое Так. на усход. И разрывая нашу Беларусь вот так, как это кота. Ну, коти ще тримаються, Білорусь потримається. Ось коли в Білорусі буде нормальний погляд, куди треба, і у кота з Сан-Франциско виправиться в очі. Да. Ось. Короткая новина. Аплодисменты! Легкоатлетка Юлия Нестеренко рассказала о любви к усатому животному. Таракан, кот. Вот і пара нашлась. У Беларусьбанку поведомили, что физичные особы могут продавать золотые и серебряные монеты Нацбанка Беларуси в отделениях, где здійсняются подобные операции. То, что, скончилось грошики? Да, продавайте нам свои назад золотые монеты, они называются славянка, да, будем на зуб пробовать, серебро на зуб Чи пробовать. зуби здавати теж можна Да, буде. и зубы сдавайте. Своє, вот. чужі, все здавайте, пункти прийому. Мы готовы, мы открыты. За золоті зуби ще не долари будуть здавати. Це хороше. Щение, которое не обменяете нигде. Нигде. Несите ваши золото. Коренные, давайте, выковыривайте. Да, стоматологический пункт от банки. А где у вас обменник? Идите тут, мы вас под анестезией худенько обработаем. З этой нагоды киноцитата. Пана атамана нема золотого запасу, и хлопцы стали разбегаться в разные стороны. И правильно делают. И что так дальше пойдет, я тоже разбегусь в разные стороны. У некоторых мінських крамах з'явилася китайська горілка, коштує якої за бутельку пол-літра 1257 рублей 60 копеек. Осуждаем. Копейки там зачем? 60 копеек! Это белорусских? Вы что, и бобо там все? Это что? Это теперь синякам есть куда стремиться и брать кредит? Я возьму кредит на нее. У меня появилась мечта и мотивация. Да. Жить. Самый финансовый пузырь. Тот самый... Это не жарт. Вы думаете, это жарт? Это не жарт. Что это 1257 рублей 60 копеек? МОЦ напоя 53%, а вы думали? За 1000 рублей. А ну ще 40 будет. Ага. В 53-м, кстати, Сталин помер. Ладно. А теперь... А поэтому песня. А тепер можна було б скончити гэтую новину. Але чаму яна так шмат каштуе? Перш чым атрымаецца тое, што прыдумалі старажытныя кітайцы, павінна прайсці 5, а то і 6 гадоў. Нахера? Ну, справа ў тым, што у нас бы брагу эту выпілі. На Новый год. Новый год, ну ты что? Брагу эту чарепали, водой бы заливали. Чареп водой. То же самое, Не нормально. В гонится. Беларуси продастся. 6 годов, твою мать. В роте Далай-Ламы должен подержать еще месяц. Он потом сплевывает, это тогда все. А вообще, я думаю, что это экспресс китайского языка, экспресс-курс китайского языка. Маханул таки сразу по-китайски пришел говорить. Я чув, что каля АЭС за год 350 злочинцев зловили. Откуда? Кто? Увязали люди с работы. Карпенков сказал, Люди да? с работы шли, наверное. Ну просто Гребняков, вяжите всех. Нам работать надо! Молодцы, хорошая 360 выработка. дней, 350 людей. Ну, в принципе... 10 выходных. Точно! 10 выходных. А яшчэ Карпенков растлумачыў, чаму дроны иногда падают на территорию Беларуси. Давай. Поспробуй зразуметь. Это последствие того, что происходит на нашем южном приграничье. Задача по обезвреживанию упавших дронов стоит перед нашими подразделениями специального назначения по разминированию. Профессионализм, героизм и удача саперов позволяют нам решать данную проблему. Не был разрушен ни один дом. Мы стараемся максимально безопасно разминировать дроны. А? Ну, мне падаецца, што Карпенков трохі это сам вирус Головченко заразіўся. Головченко сняли, до речи. До речи, давай про Головченко. Давай, про Его ж перестановки. сняли. Это ж наше сладенькое самое. Усіх паперакартавалі, усіх ператусавалі ў беларускім урадзе. І вось як это магло быць?
новые назначения, гэтага сюды, наперстки Ну крутятся. там уже над Головченко уже хмары сходились, уже Пярун там бил, уже все, и он терпел. И отбылося, народилася гэта. Не, мне падаецца, гэта ситуация все ж таки вельмі падобная да колоды карт. Давай гранем. Да, давай так, значит. Я упомню, что все гэтыя пастановки так и отбываются. Як, вот так? Вы загоди сидите, там Лукашенко пасьянс раскладывает такой. Принесите мне Да, мои карты. принесите мне мои карты. Откуда готовилось нападение? Да. Значит, что это? Я, значит, валет, он всегда откладывает. Да. Я валет, я никому свою должность не дам. Надо усы сделать. Какого-нибудь кривоноса или шестерка. Шестерка? На погоны. На погоны, кривонос. Ну, шестерка на погоны, Да. да. Это он. Дамы, понятно. Ну, дамы у нас, Дама наша пик. трефовая дама это... Ну кто? Нет, трефовой нету. У нас Ну, есть як это? дама пик у нас. Ты что? Кто? Ну кто? Качанова? Качанова, конечно. А это кто у нас? Джокер это кто? Джокер это той, кто еще Это, это, Это Умка, да. мне падаецца, што гэта Тим Умка, ці Назаронка падобны, можна, ці Іпатаў. Не, Всё ж таки. Ипатов? Ну. Не, Ипатов нет. Не Козырь. Я думаю, Джокер уже у нас один вышел. Это Чернецкий. І я думаю, што гэта такая гульня перакіднога дурака зараз, то, што адбываецца гэтыя перастаноўкі ў урадзе, это такое. Гэта ж камісія па вяртанню на ўсё кліша назад, ну зараз новый апгрейд, что если вы не приедете, то ну вы типа что-то подпишите, что вы не приедете. Да, чтобы мы знали, что вы не Да, приедете. чтобы точно, чтобы мы могли дела свои позакрывать, и все уголовные на Чтобы вас. они у нас макулатура это не лежала уже. Давайте, хоть по вайберу скиньте там что-нибудь. Супрацоўніцам лякарні ў Вілейцы зрабілі падарунак ад прафсаюзаў. Вот От всей души? на все деньги. Конфетка и открыточка в 3 сантиметра. Такие бывают. Такая? Ну реально. Раз, Люди два, три. просто в шоку. ТикТок взрывается. Вот поглядите. Не Ну, знаю. подарок обошелся, ну, максимум 1,5 рубля профсоюзам. А взнос профсоюзу каждый месяц 5 рублей. А вот скажите честно, напишите в комментариях, кто из вас, из тех, кто поддерживает Абурени, голосовал за Александра Ивановича Лукашенко? Вот кто? Вот кто в этом виноват в таком случае? Вот скажите. В этих 3 сантиметрах. Да. А если бы пришла демократическая власть, вам бы американские шоколадки бы дарили. Вот такие! Вот такие бы! Профсоюзы. Профсоюзы. You are professional, yo. Yes. Внимание, Беларусь. Я в шоке. А что происходит с рынком съемного жилья в Минске? Вот я вам сейчас наглядно продемонстрирую, что хотят люди за какие квартиры. Вот, посмотрите. 300 баксов. За что? Недавно к нам поступили жалобы, что у Минске очень дорогая аренда жилья. И мы в министерстве сразу же хотим заявить, что это глупость. Нет, цены действительно дорогие. Но жаловаться на это глупо, ведь это еще сделано для пользы населения. Вы поймите, что на цену арендного метра квадратного жилищного фонда столицы влияют очень-очень многие основополагающие факторы. Взять хотя бы шумоизоляцию линолеума, плесенеобразование керамической плитки и балконная пролетаемость голубей. Да и благодаря таким высоким ценам, дорогие мои, на жилье и таким низким зарплатам нам удалось дать людям возможность почувствовать себя богачами. Правда, только на 1 день в месяц, когда выкладываете такие деньжищи за квартиру. Но это мелочь. Мелочь по сравнению с моральным удовлетворением. Вот вас возмущает, что такие деньги стоит так называемая квартира «бабушатник». Ну в этом же есть плюс. Ведь такая квартира дает вам ощущение, что она не арендная, а получена по наследству, как будто она досталась вам от бабушки. А значит, теоретически у вас уже почти свое жилье. Ну и опять же, вот арендная квартира за такие деньги – это же финансово-ипотечная мотивация. Просто другой мотивации брать кредиты на свое жилье по такие драконовские проценты, как у нас в стране, найти невозможно. Тем более, что под эту марочку разработана специальная банковская президентская программа «Кабала 2000 всегда».
мы все делаем, чтобы вас буквально пригвоздить к родной земле. А вам вот все не нравится. Тем более в будущем, чтобы вам было не так больно платить за квартиру, президент своим декретом обяжет хозяю квартиры вместо обычных обоев клеить на стены распечатку госдолга США. Чтоб вы смотрели и понимали, что вам еще повезло. Так что, как видите, правительство неустанно работает, чтобы вам жить было пусть не лучше, но веселее. Хе-хе-хей! А хто ж такі, Діма, гэты Турчын? Хто ж ён такі? Нам бы як бы здавалася ноунейм, а чарговы нейкі. Да, оказывается, не. Это чорт из табакерки, у яго такая біяграфія. Калісьці ён стаў у калгасе кімсьці працаваць. Яго туды уладкаваў яго бацька. І калі уладковаў, ён сказаў пра сына так: Виктор Михайлович, ну да гэтаму нейкаму там загадчыку, возьми сына на работу. Он разворотливый. Это як сказка нейкая была, да? Что, может, и так может, что он? Разворотливый, он развернет деятельность. Наогул, як ён ішоў да вось Алімпу. 2 гады ён працаваў безработным. С 95 по 97. Так, потым быў сторажам. Потым резко директор магазина колхоза «Авангард». Потом праз год, это все вельмі хутка адбывалася, стал государственным налоговым инспектором инспекции Государственного налогового комитета по Новогрудскому району. Он 2 года назад сторожем был. Реально. И у наших... Ну и потом пошел главный контролер-ревизор уже Гродненской области. Начальник, заместитель, председатель, заместитель, помощник. И вот уже стал... Помощник руководителя стал, аппарата Совета Министров, первый заместитель, председатель и премьер-министр. С 10 марта 2025 года премьер-министр Республики Беларусь. Сторожа такие сидят, тут, самородок вот среди нас был. А как мы так за 5 лет не стали никем, да? Да, но есть гордость. У сторожей будет как этот бюстик Дзержинского, знаешь, вот, бюстик Турчина у сторожей. Такие уже вытерты, типа по легенде, если его потрешь носик, да, то станет премьер-министром, но не сразу. До речі, ён сказал, что его любимый выраз «эволюция без революции». Где-то подслушали. Да, на любой должности, конечно, он говорит, необходимо эволюционировать. Как я. И в должности председателя правительства, председателя Минского облсполкома. Вот. Ну, и он эволюционировал, как сказать, от протоконсула, от обезьяны до римского пилата. Гэта ж яго сапраўдная біяграфія. Але у біяграфіі, якая вось афіцыйна вывешана, гэты пункт про тое, што ён там недзе не працаваў, недзе сам где-то был разворотлівы, исчезли. Сразу родился председателем, инспектором. Прирожденный. Это как история про Иисуса есть, что до 33 годов вот он детеночек, потом 33 годы, где ён нема, и потом уже он... Про Ким Ир Сена в 4 месяца пошел уже. Ногами. Да. Ну, и говорить стал уже. Ты говоришь. Да. До речі, епідемія шаленства вот этих махляров, яно ж не на пустым месцы. Яны ведаюць, што народ запуганы, можна з імі рабіць што заўгодна, можна ад якога імя званіць. Главное сказаць, што ты міліцыянер, і главное, щоб вы маўчалі. І табе ўсё аддадуць. Таму што што ў нашай краіне? Беззаконне. Без ту-ту-ту-туру-ту-ту за ту-туру-ту-ту-ту-ту ко ту-туру-туру-ту-ту не ту-туру-ту-ту-ту беззаконне. А я думаю, чаго Дима так завёўся? Одной пенсионерце написал Киану Ривз и попросил денег. Она ему перевела. А не, что он написал, что хочет ее перевести гроши, и как что-то как-то это оформить правильно, а она мусит свои гроши
Ты мне Чтобы скажи, получить пересылку, она должна была заплатить за это пересылку. все зрозуміло. Мне такі так само дзвонили, тільки не Кіану Рівз. Мені цікавить одне питання. Хто із вас вивчав це питання? І вона усвідомила, хто такий Кіану Рівз, чи ні? Ні. Цей похер було. Типа, я зроблю. Красавчик, какой-то красавчик. Слухай, мені подається для білоруських пенсіонерів треба інших зорок. Да не, она посмотрела фильм, где он говорит, я дитя Беларуси. Ну может И быть. все, и поверила. А я больше за то, как там, не ведаю. Алло, это Круз Кастильо. Круз Кастильо, да. Карате Катани. Я выжил, привет. Я победил Но я не сдался. Это я, который Спрута победил, Да, помнишь? помнишь? Восьмого. Спрут. Там после меня... Спрут. Дороженькие белорусские пирожища. Коли вам напишет Джейсон Момоа, блин. Джейсон Момоа. Ну, вряд ли. Даже Пореченков. Прецедент с Джейсоном Момо уже был, с Пореченковым нет. Но даже если Пореченков, да. Здравствуй, чужая милая, та, что была моей. Есть деньги? Денег твоих не Не, хочется. я думаю, до один выпадку гэта ён і будзе. Насамрэч. Единственное мошенник, Это один мошенник, который проставляется реальным именем. Мария Это Антоновна. Александр Солодуха. Мария У Антоновна. меня выпала пломбочка. Мария Антоновна, подойдите тоже. сейчас, спуститесь на первый этаж. Откройте сервант, достаньте вашу бижутерию. Там буду ждать вас я. Ваш любимый и навсегда. И правда будешь ждать. Здравствуйте. Милая, Даст билеты на концерт и что все. была моей. Якутский майстра зляпіў з каравяка статую свободы. Кизяк, коровяк. Коровяк. Отход коровяцкий. З такий. навоза. Плюха такая. Шлеп. Ён зрабіў з навоза гэтага статую свабоды і хоча падарыць яе Трампу. У знак як бы павагі. Губернатор поддержал, сказал, все дошлем. Да. Все, да, построим коробку, там сделаем, чтоб не разлагалось. Вытяжку. Вытяжку сделаем, дошлем. Реально подключить. А я, до речі, спытаў у ChatGPT, што можа Беларусь падарыць. Любовь. Ён можа падарыць яму Бульбу Байден. Картофельную скульптуру американского лидера с легким оттенком старости. Потому что со временем прорастает. Зумер в натуральную величину, но из соленого теста. Пельмеш такой, да? Да, чтобы пряник можно было. А чат пропонуешь карту мира, где Беларусь увеличена в 10 раз. Каб Америка доклады не забывала, где находится самый миролюбивый народ. В мире. Солоденькая я называю эту новину. Давай. У Маниле по ордеру Международного криминального суду арестовали экс-президента Филиппин Родриго Дутерте. Его везут в Гаагу. Тебе приємно солоденько в роті становиться от гэтай Я не ведаю, новины. ну диктатор же ж был. Вот тут недавно Асад послизнувся, тут второй пошел уже. Что-то как-то куда-то оно ж и двигается. Так а что, Миша? Злочинствы супроть чоловецтва, позасудовые расправы. Чому не? Треба ж розглядати, що він там натворив. Може, чоловік хороший був, хто його знає. Поглядим. Гагариши там. Вот я ще із солоденького. Некоторых экс-силовиков могут позбавить бесплатного лечения в шпитале МУС, коли они здійснили одно з гэтых правонарушений. Наўмыснае блокаванне транспартных камунікацый. Ну, так собі, можна не поверить. Нецвярозае кіраванне або перадача кіравання транспартным сродкам п'яному. Тут я уже больше поверю. Это самое любимое у них. А чё я? У меня этот с ГАИ главное, я знаю, мне похер, я могу ездить. Я пьяный еще лучше вожу. Я еще пьяный лучше задом еду, чем передом. Это ж все рядом и побочу их. Вот мой любимый пункт. Занятие проституцией. Я думаю, після гэтага... Ще полягуть. Я думаю, після гэтага нічого читати далей не буду. Бо гэта былі самі... яшчэ вось абраза службовай асобы пры выкананні ёй службовых паўнамоцтваў. Гэта ў іх таксама любят. Я служил там, я знаю этого, слышишь, ты гандон, что ты меня крутишь? Вот это все, это тоже вот туда Откуда у заходит. тебя, Дима, это? В смысле? Откуда ты так натурально это Я городок показываешь? любил в детстве смотреть. Городок?
Я должен корочку доставить. Я сам мент. Оставайтесь на местах, программа закончена. Полетел Лукашенко ж до Путіна, нешта будзе пераціраць. Але ж ён яшчэ ж не прэзідэнт, ён же інаўгурацыі не было. Он у нас уже 30 с чем-то годов Уже президент. не надо. Зачем им эта инаугурация? Да. Уже протерта книжка это уже, на якую... Уже все, нічога не відаць. Але ж будзе хутка інаўгурацыя ўсё ж такі. Ну, І што на ёй будзе, Дзіма? Что на ее будет? Што на ёй будзе? У цябе ёсць нейкія думкі? Ну, по-перше, это будет... А вось у нас ёсць думкі ад нашых экспертаў. Ой, сколько, Галя, у тебя конфет. Ой, съешь ты одна, га? Я ж тебе угощу. Мои ж приезжали, привезли. У нас таких нема у Талауца. Я в районе, с района приезжали, купили, привезли, слухай. Смачные, погляди, шоколадные, мякенькие. Возьми там и смактульки, это есть посачи возьми. Вот, Ай, дайте только его Галя затирки поела. так тушенку вы привезли смачную. Я полбанки навернула уже. Смачная. Свою я количество варила, так была смачная. Тоже смачная. Знаешь, что сказали, милая моя? Сказали, ура, там уже у них бульба стоит в магазине, в магазине благая, а на базаре 3 рубли за килограмм. Альбо ведро. Не, ведро 20 рублей, ведро бульбы. Ой, Такое вот. Галька, у меня мусить ведер 20 будет, а может и 30 Вот, золотище продаси. в погребе. Надо ж расты только пообрывать, у меня Не трохи ваши, а у меня не проросла ваши. уже, надо это. Может, б завезли, Ванька б завез, а лишь почвары это отдать, тогда надо столько на водку. Так моя ж бульба вкусная. Ах, этот мой казал, слухай, казал, этот внук звонил, так у Польши дешевее бульба. Ну, так может там як мыло не вкусная. Не, вкусная, казал, драники робил, еще Ой, смачная моя бульба. якая вкусная. Ну, так же что с того ведра, Ниночка, шалупяты пачасти, что там застанется. Чему же такая бульба уже золотая, уже у Польши дешевее. Не, уже ж у нас уже бульбы посадить не могут. Хулера. Нам надо больше садить в этом годе. Ну, это в газете, ну, почитала, да гляди, что тут новости. Что послы гэтые до батьки приезжали до нашего. 9 послов вручили верительные грамоты Лукашенку. Среди них Босния-Герцеговина, Буркина-Фасо, Грузия, Индия, Кения, Лаос, Малайзия, Мьянма, Пакистан. В ходе встречи Лукашенко заверил, Я что... так, Галя, таких краин не ведаю. И я не ведаю. Глянь, Ну. где это, Буркина, Осло, и что там? И я не знаю, откуда это, я только Где эту там Грузию. Ямба? Ну, так слухай, что батька сказал. Батька заверил, что яны могут забрать в Беларуси все, что хотят. Вот. Во, Галя, бульбу и забрали. Ну, вот и все, вот и понятно теперь, чему бульбы нема. Усё готов раздать. Ну, а с вас самим что жорти, Во, людям? по 3 рубля за кило. На- Але Галя, вы он не подумал, что сказал. Усё, что захотят, а коли яго захотят. Ну, так вот, заберуть, сам так не поедете, он туды, певно. Ну, скажет, пойдем к нам. Якая краина там? Конго, Ну, так там яны, може, гэтые... Бурса. Слухай, там же ж гэтыя плямёны ёсць, можа, там людзей ядуць яшчэ. І он у нас же такі сыты. Ядуць Не, яшчэ. Галя. Ён Не, ён не ён до Путина полетел. Во, новость тебе не сказала. до Путина. Полетел в Москву, во. Як беспилотник. Не, Беспилотники казали, вон коля у Талауки, там Маркины дети звонили. Сказали, летают до Москвы. летали, я чула такое, что Хоть бы я Галя прилетели. не попала. Там и побили и мои домы, и машины, и труп один, казали, во. Батька ж рискует. Ну так для Москвы ж это. І он же ж такая добрая цель, вялікі Не потеряли. у яго могуць папасці. А чего он туда, Галя, летел? Может, тоже бульбу повез, не знаю. Да Путина ж полетел. Ну, а лишь слухай, полетел подписывать, казали, некие документы, а я думаю, гроши полетел просить.
Таму што, слухай, Пуцін же ж яму доўг прасціў, на 7 гадоў адсрочыў. Дык ён же ж ужо думаюць, раз гэтый ужо прасціў, новыя буду прасіць грошы. Можа, Галя, можа. А можа, пра гурацыю пра гэтую паехаў дагаварвацца. Пра што, Галя? Пра інаўгурацыю. Яго ж яшчэ гэтай... А што гэта за суд? Ну, каранаваюць, як каранацыя. Ну, так а чаму не, Галя? Так не было ж яшчэ. Так а на што яна? Он ёсць сам бы сябе сказаў он на телевидении, что я буду короноваться. Не, так пэўна не можна. І хай будзе король, ну. Не можна мусіць гэтак. Я знаю, што, Ніначка, думаю... А тады Коля? Я думаю, што ён можа гэтага на свята, на Вялікане зробіць. Як вот Вялікане будзе, свята гадавое вялікае. Ну, так а як же, Галя? А як же? Ён же святы чалавек, Галя. Усё про нас думае, усё про нас. І я уже чекаю, калі он замироточить. Ну, так а ён казаў, я спаситель. Все кажут на меня спаситель, спаситель. Замироточить, Галя, я веру. Так ён вот як Езус у вас крос Езус, так ён ужо коронуватися буде, як Бог, як Христос. Тады помажу все хворые, все больные места помажу. А я тоді... Як замироточу. А мне геморройці поможет. Поможет. Ага, батька усім поможет. Слухай, я тоді тоже помажу, як замироточить, а то мне геморрой этот ваш болить сядеть. Але ж, Ніночка, поздно уже на свято. Свято ж Вялікане будет 20 апреля, а праз 2 месяца надо, каб коронация не позднейка было. Ну, так сделай поздней. Ну, перепишить конституцию. Там не до законов, тут надо... Коронацію зробити, Галя. Я, Ніночка, думаю, слухай, а може ён зробить, як тады той раз, ці помніш ти, у 20-м, у сераду зробив, добре помню, у будній день, у 8 ці у 10 раніцы, собрав свою збірку, поїхали і скоренько раз, і зробили ўсё, каб ніхто не знав, бо боявся людей тады. Тады, мусить, боявся, Галя. Так гэтых ШБшникаў боявся. Хворы был. А цяпер тоже ж боится, слухай. А чаму? 5 годов. Ну так что, гляди, посадил сколько, выгнал с краины сколько, 5 годов прошло, он все равно боится. Вот казали, на той неделе он глубоким забирали у нас опять за 20-й год. Боится все равно. Психологическая травма. Галя, это не он, не кажи бы что. Чему бояться, вон послы приехали. Ну так с бумагами. Ну добра. Что в тых бумагах? Поживем, увидим с тобой, коли это будет коронация. Вот, поглядим мы с тобой, коли будет. Бо я покуль что не ведаю. Уще молчать, никто не признается. У Беларуси, есть добрые новины. У Беларуси стало больше месцаў, где вас могут доглядать ваши рэчы, ваши документы и машину. У яго ўключаны аэрапорты, аўтобусныя чыгуначныя вакзалы, установы адукацыі, гандлёвыя цэнтры, рынкі, аквапаркі, шматфункцыянальныя будынкі, а таксама спартыўна-відовішчныя збудаванні, аб'екты культурнай інфраструктуры, установы аховы здароўя і дзяржаўныя установы сацыяльнага абслугоўвання з колькасцю пасадачных і койка-местаў да 300 і больш людзей. Дискотекі. Ну давай яшчэ што можна ўключаць. Краеведческие музеи. Краеведческий музей. А что вы сюда пришли? Да. Покажите сумки. Грязелечебницы. Грязелечебницы. Обыск. Грязелечебницы, обыск. И эти шахты солевые, 300 метров, там, где женщины дышат. Этими парами И солевыми. рядом такой поставить на ушко. Показывай свои носки давай. Велодорожки. Да, и беговые дорожки. И беговые дорожки. Этих велосипедистов, значит, останавливают в эти, в лощины им лазят, там, знаешь, смотрят. Силикон, там, где силикон, что-то там уже прячешь в силиконе, какой-нибудь символик запрещенный. Мусорка. Мусорку, батутный центр. Бомжей шмонать. Вот так. Да, батутный центр. Батутный центр. Прыгают там. Да. Прыгаешь в полете наверху где-то. Лес, опять же. Лес. В лесу, да. Грибников. Кошек покажи. На весельях можно.
Можна До того, як подарунки гэтай право канвертики первой дали. ночи. А у меня право первой ночи мне можно. Да. Давай, Разрешили. невесту показывай. А що ти думаєш? На поховання можна так само. Да. Треба доглядіти Включаючи небожчика. не мертвяка, так, що у його там... А Не- что, не только можно... Расческа не подходит, не забираем. Это можно напасть этим Да, оружием. не-не-не. Кружки лепки. Муравейник обшмонать. Красных муравьев, Красных чорних муравьев, муравьев. жовтих муравьев. А ведаєш, чому, до чого гэта ўсё ідзе? Я чомусь думав. Кротов так само. Сварышно. До кротов запустить крота. Да. Широкие махчимости белорусской милиции. А ведаєш, чому це все відбувається? Год доброупорядкування. А ти думав? В Могилеве закупились стягами и купили российские. Все? Не, и белорусские, и российские. Белорусские, российские, да, вопрос, а почему российские? Они удивились, а как, зачем российские? Мы же братья. Когда, далее, тлумачить в этом центре. Когда в школе был избирательный участок, то в то время выставлялись флаги. У нас, как правильно это вам сказать? Ну, как правильно сказать? Россия и Беларусь – это же два единства. Два единства. Два единства одного. Да. Все Понимаете? это должно быть. Еще 2 апреля будет День народа Беларуси и России. Это просто, чтобы было в наличии. Чтобы потом нигде не бегали, не суетились, не искали. Надо будет, достанут и выставят российские стяги. На всякий случай, да. Атрибутика это коштовало 2047 рублей. Ой, смешно. За это гроши можно амаль купить 4 бутылки китайской горелки Водки, да. и поднять патриотизм Беларуси. Калі собака сходил у туалет у людным месцы, господар пайшоў, штраф минимум $500. Белорусские собаководы это першие, кто досягнуть заветной меты по 500. По 500? Ось они першие. Отрымали, держите. Хоть штрафом, но отрымали. Вы кто за Гайдукевича голосовал? У кого есть собаки? Бо человек столько разов уже ступал в эти кубки, уже сгадило ему. Вы нюхали эти ботинки Гайдукевича? И он невозможно с подойти. пакетами ж ходит, да? Ну и в перчатках ходишь, и потом Да. и в них и ходишь. И кричит потом, наше государство не доросло. И что-то Слухай, такое. а что, те не могут задним числом Задним? назначить, те не могут задним числом наказать Умку за то, что он поссал на этом самом... А это нет, это если купу отвалил 500, а если поссал 250. Нет, 2 рубля просто. И то, смотря какая собака, умки нельзя, умка не- Белым собакам можно. умка не дотыкальная, да. Умки там божья роса. У умки божья роса. Ты знаешь, в Англии мечом в сэры посвящают, а в белорусские спецом. Новый премьер-министр, иди сюда. На колени. Ну вот, давай. Не закрывай глаза, не закрывай глаза. Ой, ты хороший. Сейчас надавлю тебе. Натисну. Пометили премьер-министра. Віншуємо усіх білорусів з тим, що ГУМ набув новий, сучасний, такий Твар. модерновий твар і дизайн. Давайте поглянемо. Як же ми з тобою, Михайло? Зіма, хочу подякувати тобі за сьогоднішню програму і глядачам за її. Приходьте до нас на Хайтак ТВ. Ровно простий день і буде так же, а може і більш весело. Поржем.